Посчастливилось встретить семейку вот такую дубовика крапчатого. Смотрите, какие они здоровские стоят. Гриб условно съедобен. Вот он, видите. Но из всех условно съедобных по вкусовым качествам он самый-самый вкусный. Вот он, смотрите, какой. Его когда срезаешь, он сразу же моментально синеет. Не надо этого бояться. Это нормально. Вот мы его срезали. Видите, он сразу же наливается синим, пошел. Очень вкусный гриб. Вот такая семейка. Смотрите, какой крепыш стоит. А вон еще два.